Дорогие друзья, спешу поделиться с вами впечатлениями своими о вот таком вот чуде инженерной техники судостроения, которое сегодня ночью вошло в акваторию нашего города Владивостока. Это мега здоровенный лайнер туристический, круизный, под названием Spectrum of Sea. Вот такой вот гигантский круизный пассажирный лайнер. Длиною 350 метров, ширина составляет 41 метр, водоизмещение 165 тысяч тонн, вмещает 5000 пассажиров. Для примера, на Титанике было 3000, 1500 обслуживающего персонала. Вот такой вот город на воде. А самое также еще интересно, что он совсем свежий, 2019 года постройки, был построен немецкими судостроителями. А еще самый интересный факт, что такого масштаба, такого размера судна пришвартовалось к территории Российской Федерации впервые, потому что такого размера, такого водоизмещения ни один город в Российской Федерации, акватория, не позволяет войти такой глыбе в порт, слишком мелкой. Только Владивосток допустим для таких размеров. Вот так вот.